Друзья, ну что, давайте коротко подобьем сухие итоги, сухой остаток вчерашних переговоров телефонных Трампа с Путиным. Если коротко, а тут действительно не о чем говорить долго, ни о чем не договорились. То есть ситуация какая? Путин боится откровенно сказать Трампу нет и отказать, и перейти в разряд врагов и противников мира. Но и соглашаться ни на что не хочет. Поэтому приходится выкручиваться ему. И бункерная крыса на все предложения говорит, да, да, мы согласны, но... И дальше следует ряд невыполнимых условий. Прекращение огня. Кремль согласен, но... Но требует остановить поставки оружия в Украину, приостановить обмен разведданными и в Украине остановить мобилизацию. Вот такие условия. При этом в России в самой ничего не останавливается. Идет наем, идет выработка боеприпасов, то есть идет 30 дней реально им на пользу. Естественно, на это ни Украина, ни Трамп не пойдут. Это невозможно. Поэтому Путин как бы не отказал, но и не согласился. Что еще? Перемирие. Тут Путин тоже за двумя руками. Перемирие, прочный мир. А дальше выкатывает условия, типа, нужен мониторинг. Плотный мониторинг по линии фронта, чтобы никто это перемирие не нарушал. Дальше он наверняка задвигал про свои там, планы на 4 области, про сокращение ЗСУ, но это уже не имеет значения. Ребят, полторы тысячи километров линии фронта. Постоянный мониторинг 24 на 7. Сколько туда нужно людей, представляете? Нереально. Тем более еще будет вопрос, кто эти люди. Это же должны быть не НАТО, как Россия выглядит условия. А и белорусы и россияне на линии фронта нас не интересуют. То есть тоже не отказал прямо, но реально это невыполнимо. Безопасность в Черном море. Рабочая, реальная. Но такая себе тема, это не добрая воля со стороны Путина, потому что да, действительно, они могут бить ракетами по нашим портам, это правда. Но мы с помощью морских дронов из СБУшных загнали Черноморский флот России так далеко, что они из Новороссийска боятся нос высунуть. То есть Черное море сейчас под обоюдным контролем, можно договориться, это взаимная уступка. Никак не какие-то добрые шаги со стороны Путина. На мирный процесс-то, в общем, не тянет. Что еще? Да, в принципе, больше ничего. Обмен пленными. Украина настаивала всех на всех. Люди для нас ценность. Россия согласилась в стандартный там вариант 175 на 175. И же с доброй воли 23 тяжелых они нам отдадут на лечение. Это безусловно хорошо, это отличная новость для всех. Но тоже это не глобальный мирный процесс. Просто обмен пленными. Хорошая новость, но ни о чем. Просто позволяет Путину сказать, что мы же хотим, видите, мы делаем хорошие дела. Так что комбинация простая, но на более сложные Кремль сейчас просто не способен. Что по итогу? Путин фактически попытался передать пас обратно Трампу и Зеленскому, что, мол, теперь мяч не на стороне Москвы, а Москва вот со своими предложениями, очень мирными, очень хорошими. Украина со штатами должны решить. Читаем это как штаты должны заставить Украину так поступить. Комбинация действительно примитивная, на более сложный Кремль реально не способен, но все же понимают, что по факту Путин послал Трампа. Мягко, аккуратно, но послал. И окружение Трампа это понимает. Так что вариант не сработает. Ну а наша задача остается простой. Работаем над улучшением переговорных позиций наших дипломатов. Для этого работаем на фронте, работаем в тылу, работаем везде. Мы это умеем, как показали последние три года. А переговоры ⁇ это только начало. Они будут долгими, непростыми, и позиции сторон будут меняться. Так, друзья, с многочисленными мирными инициативами, мирными выступлениями, переговорами Трампа с Путиным, Украины с Европой, Англии с Америкой, в общем, всех попало. Все связывают какие-то ожидания, строят какие-то прогнозы. Давайте просто, чтобы понять, когда наступит мир реальный. Просто исходим из условий задачи. Когда прекращается война? Когда ее инициатор достиг своих целей? Правильно? Войну начала Россия, не Украина, не США, не Великобритания. Какие были реальные цели у Путина и достигли он их? Реальная цель была простая. Ликвидация независимого государства Украины. Бред про денацификацию, демилитаризацию, десатанизацию, если кто-то забыл, биолаборатории. Это все фигня, которую можно засунуть. В глубокое, темное, теплое место, но ну, вы поняли, куда. Вот. Равно как и так называемое освобождение ДНР и ЛНР. Это все бред. Было наступление на Киев, было наступление на Одессу, Николаев, Харьков, Запорожье, Днепр то есть попытка была оккупировать всю Украину, расчеты на Блицкрик. Вот такие были реальные цели: чтобы потом, уже контролируя Украину, строить планы дальше. Как мы смеемся, всегда хотели дойти до Берлина и Парижа, но застряли на Бахмуте и Авдеевке. Так вот, реальных целей Россия не достигла. Кстати, Украина тоже имеет свои цели это выход на границы 1991 года. Большие-большие штрафы и уголовное преследование военных преступников мы тоже своих целей не достигли. США хочет достичь мира, как и многие другие, но это уже вторично, абстрактно и упирается в желание первых двух игроков, которые, собственно, и воюют. Пока Россия далека от своих целей и не истощена окончательно, будет продолжать борьбу, я думаю, весь 25 пятый год. Что хорошего можно из этого извлечь? Цели и задачи войны, которые хочет достичь сторона, меняются в процессе. Если Россия реально хотела всю Украину тогда, то сейчас она хочет четыре области. Они уже понимают, что не тянут все. То есть меняются позиции сторон когда меняется ситуация на фронте и в тылу, на который фронт опирается, потому что без тыла, без поддержки украинцев мы никто и провоюем, поверьте, очень недолго, как партизаны. Пока у нас в тылу все нормально, пока на фронте нормально, переговорные позиции России ухудшаются и меняются. Поэтому я думаю, что к осени цели будут вполне реальные, закрыть вопрос хоть как-то. И тогда уже будут реальные переговоры и реальный мир. Друзья, тут э, пока идут переговоры между Трампом и Путиным, очень интересную информацию с Ильей Блумберг, и поскольку она всплывала в других местах, я бы отнесся к ней со вниманием, потому что очень похоже на правду. Итак, Путин одним из условий 30-дневного перемира выдвигает э, момент, чтобы Украине прекратили все 30 дней полностью поставлять любое вооружение. Программа «Максимум», чтобы на это пошли все союзники, программа «Минимум» только США. Его мотивация понятна. Они-то сами производство оружия на это время не прекратят. И покупку в Северной Корее не прекратят, как и производство там. В общем, мы сидим на том, что есть. А они копят оружие для новой волны агрессии. Очень интересно, очень понятно. Просчитывается в 2 секунды. Желания простые. Однозначно с Европой это не пройдет, потому что <как> прямо сейчас Великобритания и Бельгия обсуждают арест российских активов и передачу большей части в виде поддержки Украины. У них своя мотивация, они загрузят свою военную промышленность и не дадут России напасть на Европу. Это просто. Тем не менее, по США вопрос еще открыт, хотя я тоже не думаю, что Путин сможет Трампа убедить прекратить всяческие поставки вооружения. Так что идея хорошая, но просчитывается, мы это видим и уже предупреждаем, что этого не получится. Так что Путин может просить чего угодно прекратить поставки оружия на 30 дней, сократить численность Збройных сил Украины. Как бы ему объяснить, что это не получится попроще? Попробуй на пальцах. Вова, видишь средний? Вот это все. Друзья, подписывайтесь на мой телеграм-канал, адрес в описании профиля. Буду рад вас видеть. Все будет Украина.